Время изменилось или люди изменились, как вы думаете? В театр пришел, все, что у тебя творится снаружи, все забываешь. Слышно, да? Слышно, да. Тишина такая прикольная. Если честно, актеры же, они бедные люди, говорит мне. Поехали, говорит. Договоренности есть, короче. Я, Борисов Вася, ученик 3 класса. Кем я хочу стать, когда я вырасту? Я хочу стать артистом, дарить людям добро и получать за это аплодисменты. У нас же как? У нас театр как семья же получается. Папа вечером моет. Папа волосы моет. Папа волосы расчесывает. Я верю, что мне судьбой послана моя супруга Марина, мои дети. Василий Борисов, актер театра и кино. В 2002 году окончил студию Высшего Московского театрального училища имени Щепкина. Более 20 лет служит в Саха академическом театре имени Платона Аюнского. Снимался в фильмах «Река» Алексея Балабанова, «Первые» Дмитрия Суворова и многих других картинах. В последние годы Василий уверенно осваивает профессию режиссера. В репертуарном плане Саха-театра стоят 6 его постановок. Супруга Марина Борисова Слепнева также является заслуженной артисткой Республики Саха-Якутия, служа актрисой Русского драматического театра имени Пушкина. В актерской семье подрастают дочки Алена и Аглая. Василий, добрый день. Рада вас видеть. Здорово, что вы пришли. У нас тут такая закадровая беседа сразу началась. Интересная, да? Про скоротечность времени. Время изменилось или люди изменились, как вы думаете? А сейчас даже если загадываешь что-то, вот думаешь, вот сейчас я так сделаю, так, там, часа в 2 туда пойду, часа в 3 это, не получается же, да? Нет, не получается. Не получается. Ну вот. А давно получалось. Как-то же получалось, в 2 часа вот, пришел к человеку, да, поговорил, и в 3 часа уже в другом месте, например, да? Но иногда получается. Ну, иногда. Иногда такое, ну, тогда появляется ощущение чуда какого-то. Вау, я в какой-то петле времени нахожусь. Да? А как это влияет на театр? Потому что театр — это все-таки какой-то такой вакуум, ну, на мой взгляд. Это какое-то такое пространство, куда ты входишь, и все остается где-то там, за пределами, а здесь ты погружаешься и полностью отдаешься, растворяешься чему-то, ну, не знаю, тому, что задумал, например, режиссер. Ну, конечно, тоже ход, ритм театра поменялся. Ну, вот мы тоже вот с тобой разговаривали за кадром, что вот постановки там быстро стали делать. Ну, видимо, да. Но все равно вот основа, она сама как театр, как что-то вот, то есть заходишь в театр, в атмосферу, забываешь, все снаружи оставляешь. Даже, ну, в учении это есть. То есть в театр пришел, все, что у тебя творится снаружи, все забываешь, должен забыть. А было же такое прекрасное понятие — театральная пауза. И оно предполагало жизнь в паузе. Ну, когда ты молчишь, и при этом все происходит. И все участники, и актер-участник, и зрители-участники вот этой вот жизни в тишине. Сегодня паузы сократились или все равно есть это счастье? Есть. Вот именно вот счастье паузы есть. Вот. Особенно это видно, когда идет спектакль. Иногда бывает даже вообще, ну, грубо говоря, так летом муха пролетает. Слышно, да? Слышно, да. Тишина такая прикольная. Ну, то есть имеется в виду, если погружение идет полное, то отлично бывает. Насчет паузы, вот твоей паузы, вот, твоего вопроса, это, мне кажется, так и осталось. А вообще, вот, околотеатральная жизнь, там, репетиционная жизнь, конечно, быстрее стало все. Быстро это надо успеть, то успеть. У всех какие-то дела. Ну, все равно же вот тоже надо заняться. Не просто же пришел в театр, бросил, в 10 часов пришел, вышел в 6 часов вот, вечера, и то есть ничего, ну, никому на звонки не отвечал, никуда не бегал, ничего не делал. Все равно же свои дела тоже надо делать. А у вас же вообще удивительная семья, да? Театральные актеры, оба служите в театрах, каждый в своем. Это, наверное, тоже такое себе, ну, да? Это такой квест. Да, квест
своеобразный квест. Но иногда у нас расписание получается хорошо. То есть я с утра иду до обеда, наоборот, я иду с утра до вечера, а Марина, она, например, с 11 до 2, и с 2 до 6 у них перерыв. А я вечером ухожу потом с 6, например. То есть было бы сложнее, если бы был женат на актрисе Сахатеатра. Тогда бы графики совпадали. Ну, может быть, да, если график совпадал, но может и не совпадать, потому что мы же попадаем к другим режиссерам, к разным. Да. Да, то есть кого-то взял Руслан Тарховский, кого-то взял Андрей Борисов, Сергей Потапов там. Тогда уже по-разному там. Вот. Но поначалу было вот сложно, когда дети совсем маленькие были. Это было, да, сложновато до садовского периода. То есть детсад отвел и забыл, если не заболел ребенок или не карантин. Вот. А потом уже в школьные там перерывчик же маленький, то есть имеется в виду, в школу они с 8:30 уже в 11:30 заканчивают. А в это время у тебя идет репетиция. Да. На этот счет у нас бабушки. Ну у вас бабушки. Бабушка Палочки-выручалочки. Да, палочка-выручалочка. Вот. Моя мама здесь, в городе живет, а Маринина мама, она в Покровске. Вот мы иногда, когда премьеры были у обоих, совпадали, мы вызывали бабушку с Покровска, например. 911, да? 911. Экстренная помощь. А вообще, как получилось так, что... Вот мне интересно, как мужчины нашего возраста выбирали творческие специальности? Допустим, как вот пришла идея стать актером тогда, когда все повально шли в юридические институты, и казалось, если ты не юрист, то жизнь прошла зря. Ну смотри, вот 96-й год, да? Ну такое непонятное время было же, да? И я краем уха услышал, что студия МХАТ набирает актеров. Русский театр, школа-студия МХАТ. А я-то, понятно, что у меня разрез глаз другой, как я... Не сильно мхатовский, да? Не сильно мхатовский, я как бы не Евгений Онегин. Жаль. Да. Но почему-то захотелось пойти и попробовать. Я попробовал, почему-то меня приняли. Сказали, да, 1 сентября... Приходите. Да, приходите, то есть уже будем, учиться. Я такой радостный, уже все. А все еще сдают экзамены только сюда. Это ранние экзамены были. Вот я приезжаю домой, мы тогда в МГ жили. Мама говорит, что, не поступил? Говорит, нет, говорит, поступил, говорит. Как, говорит, да. Что делать такая? И недели через 2 мне говорит, сын, говорит, давай поговорим. Серьезно. Давай, говорю, поговорим. Если честно, актеры же, они бедные люди, говорит мне. Поехали, говорит. Договоренности есть, короче. Надо ехать и попробовать поступить. Если даже будешь адвокатом, адвокат же тоже актер, он же выступает, говорит. Она мне такие доводы привела, что, то есть, возможно... Мудрая женщина, да. Я такой, и Москву повидать тоже охота. Все равно тяжело было. 1-й год, потом 2-й год, потом кризис был 98-го года. Все, мы обратно в АМГУ вернулся. И вот в 99-м году был добор в Щепкинское. То есть все равно эту мысль не оставил, мама не совсем убедила, да? Они даже от меня спрятали газету. То есть газета была, где вот в 98 году набор в Щепкинскую студию был, да, и все ребята поехали в Москву учиться. Они спрятали эту газету от меня, чтобы я не увидел и не расстроился. И вот так вот я на добор попал, в добор поступил. И закончил. Да, 2005. А как сформировалось вот это желание? Вот, как ты так сказал, вдруг пришло желание, пойду-ка я попробую. Прямо так? Да, прямо так, но... Живет парень в АМГе, да, занимается какими-то своими амгинскими буднями. Купается в АМГе, да. Да, купается в АМГе, собирает землянику летом и... Не знаю, как-то вот потянуло. Еще не дорассказал я, это конец истории. Когда я приехал, уже закончил, все, и мама мне передает, не сверток, то ли письмо, что-то такое, бумажка такая, она сложенная. Я говорю, что такое? Говорит, возьми, говорит, почитай, говорит. Ладно, говорю.
сюрприз, что ли. Открываю там. Я, Борисов Вася, ученик 3 класса. Кем я хочу стать, когда я вырасту? Я хочу стать артистом, дарить людям добро и получать за это аплодисменты. Тогда Зоя Петровна к нам часто приезжала, Багнанова, с мужем, с Федотом Потаповым. Федот Федотович Потапов, они с семьей у нас, ну, гостили. То есть я все равно видел, как Зоя Петровна играет. Они, ну, в Амге они часто играли. Я не знаю, вот в один момент, когда они приехали, я подошел к Зое Петровне, то есть я увидел эту энергетику ее. Она в свои там 50 или 60 лет, прям даже больше, кажется. Сейчас ей 82, да? 82, Да, кажется. где-то так. Она скакала по сцене с неимоверной этой легкостью прямо. Я удивился, как вот, ну, человек, вот я смотрел, вот со мной сидит рядом бабушка в платке, которая доит коров. Да, она, ну, Ее ровесница. ее ровесница, да. Я бы, конечно, так не подумал. Ну, не знаю, вот какое-то чувство сыграло. И как-то я к ней подошел и вот сказал, что вот я, оказывается, тоже хочу быть артистом. Но это когда уже вырос потом. Да. Вроде бы потом вот она мне тоже вот... И она звонила, еще Степанида Ильинична звонила, и вот они сказали, что будет добор. А, они Да. приложили к этому Ну да. фейские палочки. Ну, конечно, феи всегда не рядом. Ну, конечно же, они мне сказали, я вот когда добор был, я жил у Степаниды Ильиничны. Ну, я же все равно был, откуда я, театр, что-то. И она меня как бы приземлила к театру, что такое театр, что вообще, какое отношение там, это все вот. То есть она меня первые вот эти сделала азы. А расскажи, пожалуйста, вот как человек с какой-то такой, наверное, самой сбалансированной пропорцией между богатой фильмографией и богатым списком ролей в театре, театр и кино. В чем разница? В чем сходство? Кино во время съемок, да, можно повторить, если ты сделал неправильно. Можно сделать 35 дублей, да? Ну, можно, да. Ну, грубо говоря, да. Грубо говоря, да. Да. Можно это повторить, сделать лучше. На спектакле такого не сделаешь. Это вот здесь и сейчас живешь. Как и в роль погружаешься в театре, так же и погружение в роль все равно идет в кино. Там же видно. Это же большой экран. Это все вот. Врут твои глаза. Правду ты говоришь, неправду. Как ты это делаешь. Поэтому в этом есть разница. В смысле схожесть. Схожесть, да? Схожесть погружения. В театре же тоже, если просто так будешь шаляй-валять что-то говорить, там это... Ну, наши же зрители не дураки. Наши очень театральные зрители у нас в Якутске. Да, конечно. Очень театральные. Прямо такая каста, прям ходит от премьеры к премьере. То в балет пойдут, в русский пойдут, к нам придут и обсуждают это. Это вот эта театральная элита. Ну, да, согласна. И вообще Сахатеатр, конечно, он удивительный. И зрители у него удивительные. Там какая-то своя, ну да, вот какой-то своя прослойка, свое комьюнити, которое друг друга очень здорово дополняет. Но она нет. Вообще у нас театры все очень крутые, я считаю. В такой холодной земле делать такие спектакли, ставить такие постановки, и быть такими талантливыми, это... Ну, всех же. В России мало таких. Я, например, ну, нет, не реклама, ничего, не то, что моя супруга работает в русском театре. Русский театр тоже у нас очень хороший. Он уникальный в своем роде, если у него постановки здешние. Вот Савич поставит, да, Андрей Савич Борисов. Либо же, ну, их режиссер Андрей Габушев тоже. Ну, хороший у них. Если Андрей Борисов ставит спектакль, то сразу видно это. Ну да, у него свой почерк, конечно, есть. Вообще у каждого режиссера есть свой почерк, имеется да? в виду в России, то есть. А уникальный тем, что он именно вот отличается от других театров, таких российских. Ну, я же много тоже пересмотрел. И прямо видно. Наш балет тоже
России, он еще проводит там, разные международные же мероприятия, стерх, там, да, ну, вообще же филармония наша, ЧУЗ наш чего стоит. Я как-нибудь слышу, ЧУЗ где-то там то ли в Алжире, то ли в Турции там ездит, да. Вот. И все театры хорошие, да. Ну, взять Нерюнгри тоже, кукольный театр, тоже они. Да. На Золотую Маску ездят, получают там призы какие-то. Вообще, наше кино, это вообще уникальный случай. Ну вот кино — это интересно. Как ты для себя объясняешь вот феномен якутского кино и якутский кинобум, который... Ну, видимо, так как мы холодная страна, мы были заморожены, и началась отморозка. То есть тают льды. Нет, все равно, мне кажется, заложено было. Кому-то надо было это начать. Это же не просто так все равно начиналось. Все равно ребята ездили, смотрели, учились. Все-таки ты думаешь, что вот так должно было случиться, и поэтому так случилось? То есть так должно было случиться, я стал актером. Так должно было случиться, случился кинобум. Да? Так? Если ты стремишься что-то сделать, у тебя не получается, ну, значит, не надо этого делать. То есть ты фаталист, ты веришь в предопределенность и в судьбу? Ну, в какой-то мере, да, верю. Потому что, ну, я верю, что мне судьбой послана моя супруга Марина, мои дети. Ну, второй-то ребенок с Мариной точно, потому что в день рождения мне сделали подарок. Подарили? Да, Марина говорит, 80%, что это мальчик. Мы такие, о, ничего себе, девочка, мальчик, как хорошо. Такая. И Марина все время говорила, мой манчары, мой бодр. Да. И потом приезжаем, но в итоге девочка, но она такая шустрая, это вообще, она такая боевая. Видимо, очень много мы вложили в нее, что она как мальчик. Да? Но она красивая, конечно. Но она женственная, имеется в виду у нее внутри вот. Энергия такая, Энергия да? прямо плещет, я вот не знаю. И как вы ее назвали? Аглая. Аглая? Да. Ну, это помягче, чем манчары. Звучит. Ну да, да. Ну, Аглая почему-то мне в голову пришло, оказывается, это древнегреческие эти нимфы. Вопрос как к фаталисту, наверное. То, что стал режиссером, то, что пробуешь себя и в режиссуре тоже, это тоже предопределено, получается? Это тоже такое логичное, очень развитие, да? А мне актера кажется, в да. режиссеры. Мне кажется, да. Потому что в начале становления пути как актером Зоя Петровна была же, ну, все-таки, да. Тут тоже она. Да? Она мне принесла пьесу. Тогда Зоя Петровна фея крестная, точно. Ну, получается, да. Мой этот, как бы, оберег все равно, что ли, но она же, как сказать, она же аксакал театра. Да. Все равно что-то есть. Ну вот она мне принесла пьесу, говорит, на, Вася, Марбаджиев, дуэль. Это моя первая роль. Ставь. Угу. Слабо, она мне сказала еще. И Она у меня это тут заиграла, да, как это, ничего себе, короче. Все, ну, конечно, первый блин так, ну, с комом, но не сильно, не перегорел. То есть половину на половину. Мне тогда еще подкорректировал, помог Андрей Савич. Угу. Огромную ему благодарность, что он тоже вот принимал участие, принимает до сих пор. Как и Степанida Ильинична. Ну, все вот. У нас же как, у нас в театре как семья же получается. Бабушки, наши дяди, наши сестры, мы, братья и сестры. Ну, как одна семья такая. Да. Это, мне кажется, это уникальное такое само вот это состояние, вот это вот. Семьи большой. Да, большой семьи. Мне кажется, это вот, это просто так не строится. А может такое быть, что семья не принимает? Да, конечно. Да? Да, конечно. У вас вот, по-моему, состав заметно обновился, да? Обновился, новенькие да. прибыли. Мгм. Ну и как они интегрируются, новички? Ну, вливаются потихоньку. Нормально. Ну, видишь, сейчас ход времени еще. Мы же о ходе говорили, да, что давно надо было 5, там, 10 лет, пока ты, да, станешь актером, там, да, из массовки выйдешь. А сейчас время быстрее. Вот раз пришли, вот они 2 года как закончили, все, уже главные роли играет кто-то уже. Кто-то основные роли играет уже. Нам такого не давали же.
А ты для кого-нибудь уже стал феем крестным? Феем. Да, кого-нибудь ты уже ввел, кому-нибудь помог? Или... А я даже не знаю. Видишь, я не знаю, может быть, кому-то и помог. Я сам пока не это. Может, мне скажут, потом подойдут. Там, Вася, Оказывается, да, Вася, это спасибо, вы, да. что вот, да, когда ты мне что-то сказал, там что-то сделал, и мне это помогло там. Вот в первую очередь ты кто? Потому что вот понятно, что ипостасей очень много, да? Амгинский парень, не знаю, патриот республики, семьянин, отец, муж, актер, актер театра отдельно, актер кино отдельно, режиссер. Может быть, я еще какую-то грань не знаю. Давай вот ты их составишь в какую-то такую последовательность. Ну, я, скорее всего, во-первых, я отец. Потому что я вообще не могу, без детей вообще не могу. Даже вот когда на съемки уезжаю, я прям, Ой, как интересно, здорово. да, вот. Ну и, не знаю, вот, может, я слишком оберегаю. Мне супруга тоже говорит, что ты слишком их оберегаешь, говорит, особенно младшую. Ну, старшая, когда тоже маленькая была, я вообще, ну, прямо это. И сейчас с младшей то же самое. И вот, папа вечером моет, папа волосы моет, папа волосы расчесывает. На втором месте муж. Как интересно. Потому что после детей, ну, как бы это странно ни звучало, у меня идет супруга. Я стараюсь ей помогать в ее деятельности. Ну, это как? Не как по старшинству, а вообще, ну, чуть-чуть как больше прожил, ну, больше знаю, может быть. Может, она больше знает, я не знаю. Но у меня вот такое чувство, что вот всегда делиться надо, ну, то есть ей помогать, говорить что-то, какие-то моменты. Потому что со стороны виднее. Ну да. Да? Виднее же, да? Ну, у меня все равно, ну, чуть-чуть режиссерская есть, конечно. Я все равно ей подсказываю, что-то говорю. Ну, она иногда даже приходит, ну, спрашивает, ну, посмотри, говорит, скажи мне, толчок, говорит, дай. Я смотрю, говорю, все. Человек идет дальше. В этом смысле здорово, что вы из одной сферы, да, что вы да. театральные люди, Да. и вы друг друга, конечно, понимаете и дополняете. Ну, она меня тоже иногда дополняет. Хотя мне это не нравится. Я верю. Еще бы, да, кто-то дополнял режиссера. Нет, она иногда очень такие правильные тоже вещи говорит. Я прислушиваюсь. Ну, потому что она профессионал. Да, но все равно делаю ее и свое беру. То есть, ну, вместе как бы. Вот, на третьем месте... Может быть, ты сейчас больше режиссер? Скорее всего... Нет, сейчас чуть нет. Скорее всего, кино. Кино? О, неожиданно. Неожиданно, да. Я сам для себя, этот вопрос для меня тоже стал неожиданным. Не знаю даже, вот. У меня сейчас идет борьба между театром и кино. Супер. А какая любимая роль в театре и какая любимая роль в кино? В театре, скорее всего, Алитет. Она потрясающая. Да. Да? Да. Согласна, да? Она вообще. Там, да, там очень много граней, очень много нюансов. И мне самому интересно играть. Но она тебя потому что раскрыла как-то совсем по-другому. Да, там столько личного, мне кажется, в этом. Да? Так, это в театре, а в кино? В кино даже я не знаю, ну, как... Ну, скорее всего, вот этот... Сейчас премьера должна быть. Нет, даже не премьера. Мне вот из тогдашних мне нравится. Вот очень хороший был персонаж, которого до конца не раскрыли. Фильм первый назывался, про Прончичевых. Вот даже спектакль же есть. И там был проводник. Он якут, не якут, непонятный вообще проводник был. Там, когда я сценарий читал, там вообще по-другому было. Прямо он такой. А тут его, ну, просто показали, как там, это, пошли-то туда-то, там, это. Мне не то, что сам этот понравился, вот, кино вот этот вот. Не то, что в фильме, вот, как я сыграл, там, вообще, как поставлен фильм, а сам персонаж по сценарию. А, то, как ты его почувствовал. Да, совсем по-другому было.
В итоге после монтажа... Нет, не то, что после монтажа. Но время съемок уже менялось. Да. То есть, когда я прочитал, ну, круто. Крутой чувак, короче. Он же их спас вообще. Он спас их, Прончичевых, от гибели. Ну, но все равно, конечно, они умерли потом. Не Прончичевых, а он же приехал, там уже они все умирали. И Челюскина он с собой взял. И они все-таки дошли до края земли. Они нашли этот край. Там сколько у него переживаний. Ну, там очень много было всего. А его взяли, подсократили и убрали вот эту всю глубину. Оставили вот наружность просто. Но в этом смысле все-таки кино — это такой жанр. Там вот очень важно иногда действительно производить поверхностное впечатление. Но это жанр. Каким... Вот если мы уж начали со времени, да, то финальный вопрос тоже будет про время. Оно убыстряется, мы все равно убыстряемся тоже под это время. Каким ты видишь себя? Ну, 5 лет — это слишком много. Допустим, ты через 3 года. К чему бы ты хотел, чтобы тебя твоя судьба привела? И, ну да. И что ты готов для этого сделать? Ну, конечно, у меня, ну, не то что мечта, а стремление есть стать топ-10 в России. Ну, хотя бы среди азиатов в кино. И поставить постановку в театре. Ну, какой-то переворот сделать, как когда-то сделал это Андрей Борисов со своим «Желанным берегом». Значимое что-то сделать. Да. Ну, это здорово. Значит, выбор не стоит, потому что я немножко начала переживать. Думаю, неужели вот ты сказал, я актер кино. Думаю, неужели выбор между театром и кино? Он хитрый. Василий Борисов, оказывается, не хочет выбирать. Да? Да. Останется театр и Конечно. останется кино. Я от всей души желаю, чтобы это было реализовано. С огромным удовольствием, я думаю, я и зрители будут наблюдать за этим твоим прекрасным полетом, за своей мечтой. Спасибо, что пришел. пригласили. Очень было приятно поговорить. Взаимно.